и нашел свои трусы, которые потерял Никита. Я очень был счастлив. Да. Ты права, совершенно. Она мне говорит, купи зеленые. Не, Где я его найду, это зеленое? подожди, дружище, я не знаю. А она мне говорит, купи зеленое. Я остался в этом. Нет, ты не хочешь? Хочешь пойти со мной? Нет? Почему ты меряешь его подушку, не мою подушку? Не была никогда у меня дома? Я же тебя приглашал. Почему? Я же тебе давал картошку. Не звони мне больше! Прости, но я первый раз его вижу. Я тебя не узнаю с такими глазами. Потому что вы познакомились, ты была красивая в платье. Было черное. Да, я тоже был черным. Прости меня, прости. Я вернусь, ну, может быть, на один день всего равно. Нет, подожди, давай разберемся. Кофе ты просила, в обед. Я знаю, у меня большие сиськи, но для больше. Да, почему, я не знаю, это природа. Да, природа. Да. Это главное. Главное. Может, ты тоже хочешь? Я так и знал. Поэтому я тебя и узнал. Ты весь день валяешься на подушке. Ты не занимаешься мной. Что нашел? Ты. Сам возись с подушкой. Что нашел? Не хочу! А еще я курю. А еще я курю сигареты.
бегала Даша по двору и дула в дудочку. Хочешь кашки? Даша говорит, нет. Даша, ты хочешь на полезно? Ты должна есть кашу. Так проходило каждый день, пока Даша не выросла. Когда Даша выросла, она стала доставать мне там макушкой головы. Мне уже сложно было что-то сделать, потому что я был в получении суп. Мне пришлось с ней танцевать. И кушать кашку. Это было не очень приятно, когда тебя заставляют. Тут я осознал все то, что я делал с Дашей, когда она была маленькой. Потом у нее появился бойфренд. Я остался один. Занавес.